Какие птицы самые наглые? Я считаю, что голуби. А почему? Ну, потому что помнишь, да, вот как раньше, мы выходили, когда были детьми из подъезда, и голуби разлетались в разные стороны. А вот сегодня я выхожу с подъезда, и они просто идут пешком. Представляешь, вот 10 человек голубей пешком идут. Я такой хлопаю, а они не улетают. Я топаю, а они не улетают. Я такой, голуби, вы чё? И вопрос, с каких это пор голуби перестали бояться людей? Я считаю, что это плохо. Сегодня нас не боятся голуби, а что будет завтра? Завтра ты встанешь ночью, чтобы зайти на кухню, включишь свет, а тараканы мало того, что не разбегутся, так они сейчас скажут: эй, свет выруби, заебал.